год ушел, свет ушедших годов. А сколько их вечность умчалась, а я в жизни хороших плодов не принес, хотя время давалось. Чем тебе за любовь я платил? Ты все видел, все помнишь, все знаешь. О, как я много ошибок совершил. Жаль, что их никогда не исправить. Вспоминая весь пройденный путь, когда жил я без полной отдачи, о, как хотел бы я годы вернуть, чтобы жить не как жил, а иначе. Были взлеты, порывы души во мне, свет прожили стремления. И мечтал я в безмолвной тиши отдать жизнь тебе всю на служение. Но мечта оставалась мечтою, и на месте года не стояли, силы тратились попусту мною, хотя нивы твои к себе звали. Я лукавым, ленивым рабом оставался немало лет к ряду. Ты ж скорбел, мой спаситель, о том, хотя мне о том плакать бы надо. Терпеливо и нежно ты звал, чтоб я сердце отдал безраздельно. А я медлил и все что-то ждал. Ты ж любовью любил беспредельный. Не скажу, чтобы мир меня влек и молил бы своей мишурою, но порой я был недалек от падения. И нищ был душою, что-то все мне мешало взлететь, чтобы от мира совсем отделиться. Продолжал, как лучиная тлеть. А вело бы гореть, не дымиться. И сейчас, как я предстаю, слезы летят там в раскаянии от тебя. Только милости жду, как один из ничтожных созданий. Ты прости меня за грусть и напев, что от сердца невольно слагает, и за то, что устать я успел. А ведь сколько оттуда ожидает? Нет, я же не услышь. Ободрись, силы даже не душой воспрянуть, что в грядущие годы и дни мне бы хода, Господь, не увянуть. Прости меня.